На часах 18:00. Рабочий день подходит к концу, но только не для руководства физкультурно-оздоровительного комплекса сельского поселения Али-Юрт. Каждый день по несколько смен здесь тренируется более 500 детей из различных населенных пунктов республики. Ну а мы как раз приехали в то время, когда тренировочный процесс в самом разгаре. Самбо, именно этот вид спорта наряду с ММА начал свое развитие в нашей республике совсем недавно, но за короткий период времени стал одним из самых популярных среди молодежи нашей республики. В Али-Юрте секция самбо одна из самых посещаемых, и неудивительно, что здесь тренируется более 100 детей в 2 смены. Ребята ставят перед собой цели – тренироваться для достижения самых высоких результатов. شیش خوش خیال سام با ساعت چون ها اون بار بعد این مسئله است شیش دوست وقت چون مقله رزتاتی ترنوکشی بیز بولوس ترنوکش تاتر دقیقه هیچ کجا نبودن بار بعد رزتاتی خالد دون ده وقت چونوس سبوت واسه چون اون نه داخل ترنوکشیو لپات نسقاش ترنوکش جوادی کی ترینر استال خمپر جوادی کی آهن داشت داشت شاندل رزتاتی دقیقه هیچ در حالت اسکو سرسیس کسانواش پیتاوس تونیش اسکو وقتی که جاهای دارند الحين نبره اسکو باید خواهد واش حتی برای درس یا تیجوک داشتن. از قبل تونیک تشویق شدن راست حاوی خود حاجه خود خیلی اشتباه. كده يترن في كوخ понедельник, вторник обычно тренировка холтка, среду игровой холт, так ОФП четверг холтка и пятницу день борьбы. Республика эскофули татхо пока это Донбасска сдалендели эскофует ноября хотела что готовится лежит. Уж тренировка уже шала шудесо, спала шуда дулдан. هو حتى играл своим результат дилдан я избавить хажая же. Далендели результат дилер ходохт эско готовится лежит, когда я ходил в тренер. Всегда далендели призывал мать к я России да ходот. Там и هيك وقت فكر سامبو خل سبورت بدي خل ميرجي مي أحد أبشي أحد حتى بترز التدي هجدت صلاة شهاد أردن تدولدن تنو كيان على عندي دكتور نرتقن تدا هاي هنالشكي بيتيغورسكي في إسكو ترى رالرسو سامبو خا تورز وجهان تدا اشترز التدي هدف تدا بيجدا على عندي. Первые тренировки по самбо здесь начались 2 года назад, но несмотря на такой маленький срок, подопечные Исраила Хамхойба успели принять участие во многих всероссийских соревнованиях и вполне успешно. Такая страсть и желание прогрессировать, по мнению тренера, могут стать решающими факторами на пути к достижению поставленных целей.
Сериал, расскажи на сегодняшний день, сколько у вас детей тренируется в зале, как проходят вообще тренировки? На сегодняшний день в зале тренируется около 40 детей. Ну, некоторые сейчас на сборах уехали. А так, в принципе, 40 детей есть. А вообще, как у вас расписана неделя? Вообще, как проходит тренировочный процесс у вас в зале? Неделя расписана, каждый день, кроме субботы и воскресенья. А в субботу мы сейчас открыли также секцию боевого самбо и среди взрослых. В субботу сейчас будет первая тренировка. В эту субботу будет первая тренировка. А если говорить поэтапно, в понедельник на чем делается упор, во вторник и так далее? В понедельник у нас, в принципе, отработка в стойке, броски, а вторник больше внимания уделяем на партер. Болевые, на руки, на ноги. А в среду у нас игровой день, в четверг также партер, в пятницу день борьбы. Общий день борьбы. А если говорить про последние результаты, где выступали ребята, какие уже места занимали? Последний результат по СКФО было. Потом у детей выходные начались, каникулы, 3 месяца. Сейчас учебный год начался, мы вышли, работаем. Сейчас в декабре планируем в Далайндале выступить и по боевому самбо, и по самбо. Сколько детей выступит на предстоящих турнирах? На предстоящих турнирах в ноябре среди юношей выступит из этого зала выступит около 10 участников будет. А так от республики около 40. А можно ли сказать, что ваши подопечные уже готовы? В какой они форме находятся? Пока не могу сказать, что они готовы, но ближе к ноябрю постараемся. А на соседнем ковре с самбистами тренируются совсем юные борцы вольного стиля. Именно этот вид спорта во все времена в Ингушетии пользовался большим интересом у ребят. Практически в каждом населенном пункте республики есть зал борьбы. Если в селе Сурхахи большими темпами развивается греко-римская борьба, то здесь в Вали-Юрте акцент делается на вольную. Saya sepakai aku заниматься вольной борьбой. А saya борьба вещи вары, а квартиянки отсобирешь до заниматься школе, типа. Фадда, сделай, что дикбол бер, фок юлж, янки что заниматься. А сюда два года бадре. А ханжер хамзат миус, залдыш варус. يخلي تيسم على الورور وعمزة طول في تيسم شيء بوه بيدرس كيف قولي بقدر بركض أبوه فقاست عليها شيء بوه ديك بوه قولي أكلستنا فريا ديك جوا يه يعني زي ما صديق له أصلا ديك يا الله هيك سكان كوزي أزوج دقيات حبوت مركبات أرى كاميرا ترى كات دقياتش في كيك بوكسينج يخاوز أو تم وين جاه حشو وين ورس كيك بوكس وخجاترز أي بربع بارجي إنسان تو خجوا رياض خنزة شو أزني ما سدي جو شام بو جو هون ثاني لا واو جو الحمد لله يلا شو أبو الحمد لله دير دري جزاني ده خارطة بات دوق أيضا دوق شو ندوش تبار إيش طالجني خالص ويرتر سو وقت يرتر بوس حاول خجناخ سر قادر بنظر أنا إيش يرتر ب ديري برتخو خارطة بات يرسخ الجاجو أشحمير الحمد لله يرولش حيوا يرو условия واش заниматься مريادي هانزو спортсмен чемпион же يرو حلقة إيش условия خنيات أنا دي آخر أستا آخر حتى يواخد чемпионат да Европа يواخد мира يواخد условия جميع شورتان تا проблемы واش Даляндали хупа чемпион. Наблюдая за тренировками этих совсем юных спортсменов, кажется, что на ковре находятся профессионалы своего дела, и выполнение таких сложных приемов, как мельница, бедро или пригиб, не составляет для них особого труда.
خوش دوساز وش ولن بربع ترونكي إيمن وزالي واقع وش ورسل زما وشان ترونكي إكاجو بربع وخجورس تاختن تاني تلوت خوجة تلات جت تنتان شامشين شحبين ورسل سبوت ورسك سين وقت ندتها وجمال دينو ترونكي سبوت تام понедельник в среда прием что отработку дальше на выносливость на технику отработку соревнования алж вей English Республика нита аналитики СКО хантха дик соревнования хантик мехтик хани тренировки мехтик дик على тренер شو дик бы Ислам Руслан кайча хегит берстан чамбы желание уже берешь давик. Вместе с борцами и самбистами в соседней секции свою тренировку проводят и боксеры. Здесь также тренировочный процесс проходит в несколько смен. Вечером здесь можно увидеть свыше 60 спортсменов, которые учатся всем азам бокса. Полтора года кропотливых тренировок начали давать свои результаты. Воспитанники этого зала постепенно начинают показывать неплохие результаты на соревнованиях республиканского масштаба и турнирах СКФО. Но есть среди ребят и те, кто тратит свободное время, просто поддерживая свою спортивную форму. Я занимаюсь боксом уже 3 года, до полных 3 года. Я пришел в бокс, знаете как, я раньше не занимался спортом, потому что не было возможности. Конечно же, даже у нас в гимназии в Алиюрте открывали секции и по дзюдо, и по борьбе, но, конечно, полноценно вести работу в этих направлениях раньше не получалось. Потом, после того, как я узнал, что открыли ФОК, я решил записаться для того, чтобы хотя бы выучить азы бокса. В любом случае, это спорт, это здоровье, поэтому я решил, что это будет полезно для меня самого. В чем преимущество этого спорта? Например, если даже взять смешанное единоборство, по-любому там не обойтись без работы в стойке. И мы это отлично понимаем. Если у тебя, например, если у тебя хорошая работа в стойке, то есть хотя бы какая-то база бокса, то ты можешь выступать и в ММА. Конечно же, я понимаю, что многие могут сказать, что если есть борьба, все равно борьба вытягивает, но немаловажную роль играет и бокс. То есть азы бокса там тоже немаловажную роль играют. Я бы пожелал нашему подрастающему поколению заниматься спортом. И неважно, какой это вид спорта. Если есть какая-то цель, добиваться ее, а спорт закаляет характер, спорт – это движение, это жизнь. И мне кажется, это самое лучшее, что можно пожелать молодому поколению, чтобы они занимались спортом. Бокс называют тяжелыми шахматами, и действительно в этом виде спорта необходимо просчитывать каждый миг, находясь на ринге. Помимо того, что бокс является олимпийским видом спорта, это еще один из самых популярных видов единоборства во всем мире. Детей у нас, значит, группа с 6 часов, порядка 35-40 детей у нас стабильно посещает наш. Тренировок в неделю, 5 тренировок, 5 дней, кроме субботы, воскресенья.
Есть перспективные ребята, есть хорошие ребята. По республике выезжали на такие слабенькие турниры, показывали хорошие бои. Но у нас группа только начинающая. В основном ребята 3-4 месяца, 2 месяца, 3 месяца. Цели мы ставим высокие, конечно, но все упирается в материальную составляющую. Если финансирование улучшится, не как прежде было, оно будет лучше, то, конечно, результаты тоже будут соответствующие. Физкультурно-оздоровительный комплекс в Алиюрте начал функционировать 2 года назад. Здесь для желающих проводить свободное время с пользой и поддерживать себя в прекрасной физической форме созданы все условия. Одновременно здесь тренировки проводят спортсмены в 5-6 секций, что безусловно позволяет заниматься любимым делом и не только местной молодежи, но и ребятами соседних районов. Дети посещают довольно-таки активно. Функционирует у нас порядка 6-7 разновидностей спорта. В зале у нас 3 отделения. Это дзюдоисты, самбисты, борцы, боксеры. Насчет посещаемости вы могли наблюдать в зале на данный момент. Вот именно секция борьба пользуется особым спросом у нас в сельском поселении, да в принципе и в республике. У нас проводится периодически родительское собрание. Мы выслушиваем мнение родителей, отталкиваясь от их мнения, делаем корректировку в своей работе. Посещают у нас дети из ближайших сельских поселений. Более активное у нас сельское поселение Сурхаки, на втором плане Сикажево. Задач у нас цель, которую мы поставили изначально, сделать из наших детей выдающихся спортсменов. Мы все так же придерживаемся этой цели. После открытия спортивного зала немаловажный итог, кто будет тренировать этих молодых ребят. Руководство ФОКа позаботилось об этом еще до того, как был открыт комплекс, и пригласило профессиональных тренеров, которые на каждой тренировке стараются передать молодежи весь свой опыт. Тренер كنت سؤالي الحمد لله وتروح عليك والله بتروح إيمان عنده برباي بوكس تجع سجوات إيمان وبربا هو سؤال إيش طبعا بوك مش بوك شيء ديزل كل ما طبعا ياخد دوست يعني وموت ياخد В Ингушетии каждый год открываются спортивные объекты, которые с каждым днем все больше и больше заполняются молодыми ребятами. Ответственное отношение руководства республики к развитию спорта в регионе и желание спортсменов добиться больших высот убеждает нас, что ингушский флаг еще не раз будет поднят на соревнованиях мирового масштаба и, конечно же, на Олимпийских играх.